Очень такое место интересное. Только ничего не поняли про него. Ничего не знаем про него. Ну все, надо бечь, а то уплывет без меня кораблик-то. Господи. А так-то красота, конечно, необыкновенная. На высоте, на острове. Очень классно. Ой. Такие камни, спуски. Когда-то были лесенки. Ничего от лесенок не осталось, конечно. Очень круто. Ой, круто в смысле классно и круто в смысле круто спускаться. Супер. Не зря мы сюда сходили. Все, финиш. Успели выйти. Корабль не уплыл без нас. Хе-хе. Хочу кота сфоткать. Все, вышли мы к яхте. Не уплыла без нас черная жемчужина. Да, с тобой. Как всегда. Ну-ка, рыжик.